Ну, в первую очередь я хочу поздравить всех болельщиков, которые за нас и тех людей, которые за которые которые за нас переживали, болели, видели, что приехали болельщики из Кировограда, поэтому я их поздравляю. Касательно игры, ну, игра в целом, в целом игрой мы остались довольны. но ну, концовка немножко была смазана, потому что где-то Сказалось, усталость, наверное, уже ребят. И к сожалению, отсутствие некоторых ведущих игроков сказалось на, на игре. То есть полтора тайма я считаю, что в принципе у нас было преимущество. Мы забили те голы, которые, ну, те моменты, которые создали. То, что концовка такая смазанная получилась. Ну, тут надо отдать должное сопернику, что э, они смогли где-то проявить характер. И концовку. Провели лучше, чем мы. Поэтому забили гол. Был еще момент, попали в штангу. Ну, слава Богу, что удача была на нашей стороне. И мы добились положительного результата для себя. Ну, в первую очередь, хочу извиниться перед болельщиками за поражение. что очень тяжело даются домашние эти матчи. Мы уже стараемся, настраиваемся. Видим, народ приходит. А мы пока не можем добиться положительного результата именно в домашних играх. А в целом... Я считаю, что игра была равна. Играли два достойных соперника. Так как матч складывался, кто бы забил первым, тот и выиграл. Но, к сожалению, звезда забила первым, не выиграли этот матч. Мы создавали очень много моментов. Уже, я не знаю, как в один в один мы бьют То в створ не могут попасть, то в штангу попадаем на последней секунде, я считаю. Чтобы игры выиграть, нужно забивать. А мы, к сожалению, сегодня не забили. Забили один мяч, который не хватило для победы.